Рад приветствовать. Нахожусь опять в очередной раз на крыше. Такой далекий уголок под Добрянской, Нижний Лых. Места охотников и рыбаков. Я на крыше. И вот очередная труба, смонтирован камин. И мы его сейчас будем запускать. Уже осень. Как бы не так все ярко и красочно. Но здесь ходят охотники и только что стреляли.